Друзья, в последнее время патрульной полиции участились в беспричинной остановки. Что по данному видео хочу сказать. Сейчас очень тяжело стало снимать правонарушения, совершенные полицией. Так как они видят, что ведется видеофиксация, они желают счастливого пути и диалог заканчивается. Также и в этом видео они зашли не со стороны водителя, а со стороны пассажира. Поэтому зафиксировать, кто именно совершает правонарушение, мне не удалось. Также на мою просьбу предъявить удостоверение и ознакомиться в ним, с ним в удобный для меня способ, мне было отказано. Привирка документы 35 2, так как установленный блокпост. Да? Блокпост, прекрасно. На каком основании установлен блокпост? Да, статья 35. На каком основании? На каком основании установлен блокпост? Блин, это что такое? Там можно я здесь стану, чтобы я не мешал. Писали блокпост да, установленный, да, да. загальный блокпост. загальный Да, блокпост. установлен для переверки 15. документов. А документы есть на блокпост? Да, есть. Ну, так, да. Так, так. Есть наказ. Есть индивидуальный. Добрый день. Добрый день. Это пожалуйста, ласковый свой документ. Мирополис Текенто. Это ваше удостоверение. Я, вы во-первых меня не остановили, во-вторых вот это вот ксерокопия, откуда непонятно взята. Мне не интересно. Вы меня не остановили. Ребят, пожалуйста, да. отойдите. Да. По поводу 35-й статьи. Да. Что я нарушил? Ну, то все. Мы все, мы. Что Если... я нарушил? Подскажите. Державной влады визначили место для проверки да. На букву есть? Придайте, пожалуйста, ваши вестовые документы. Как вас зовут? Валерий. Валерий, да. э, еще раз, я с вами не разговариваю, вы меня не останавливали. Законной причины для остановки у вас нет. Все Мы понятно? По поводу, вас, по поводу вас. По поводу да. вас. Согласно 35 статье, да, я это... нарушил что-то. Нет, ну, все меня, что Нет. Проверка почитаю. документов да. незаконна да. ваш. Да. По поводу да. указов э, ваших кабинетов министров, да. ребят, я не подчиняюсь. Э, указан вы кабинетом министров, вы смотрите вы правила дорожного движения да. исключительно и все что ратифицировано Верховной Радой может быть применено ко мне я вы народ Украины. смотрите, я народ народ есть источником власти, вы да, должны да, про это да. знать вы гражданин Украины пожалуйста. а ваше распоряжение кабинета министров да. относится конкретно к вам вас это не касается... Распоряжение Кабинета министров конкретно к вам. относится. участником дорожного Смотрите, я являюсь участником дорожного да. движения. Пожалуйста, если вы меня остановили по какому-то нарушению правил дорожного движения, я, скажу, я готов ответить за это. А просто проверки документов. нету такого понятия. Просто... Проверки документов. На данный момент вы мной манипулируете незаконно. Вы, пожалуйста, отойдите, не присутствуйте при нашем диалоге. Почему? Потому что вы не имеете права. Мою право на блокпосту видно наказу коменданта. Есть вопрос. есть наказ коменданта для переверки, установленное место для переверки документов. Предоверить, будь ласка, висково приковый документ. Законные, только законные обстоятельства, исключительно законные обстоятельства. Все понятно? Да. Мы же не влезли своим да. правом. Мы стоим на Прекрасно. Вы не влезли. Не не На данный момент. Нарушение правил дорожного движения есть законная остановка. Правила нарушение. Выталит. Я ничего да, не да, нарушил. Да, еще да. раз. Блокпост. Еще Это раз я и спрашиваю. Блокпост. Смотрите, еще раз я спрашиваю, я ничего не нарушил? Не, вы ничего не Все. Ничего не проверка. Значит, значит, вы не имеете не права не останавливать нет. автомобили. Это является причиной остановки. Ничего, Это, без и беспричиной. Беспричиной. Это и есть нарушение. Это исключительно закон, которому вы должны подчиняться. Так само и вы, гражданин Украины, Смотрите, пожалуйста, чего вы влазите в наш диалог? Вы вообще не имеете на это права. Давайте я послеплюсь. Есть установленный блокпост. Есть ответственность на паспортный Для этого блокпоста. есть же в законе, в статья 35 пятая. Смотрите. Если вы не согласны со мной, вы имеете право меня задержать. Почему же я вас буду Пожалуйста, вас вы меня уже задерживаете. Нет, не Смотрите, пожалуйста, оформляйте протокол задержания. У меня нет понимаете? Вы меня на данный момент задерживаете. Все. На данный момент вы меня задерживаете. Смотрите. Вы, если меня задерживаете, пожалуйста, оформляйте протокол. У меня будет конкретный документ на мое задержание. И ваше право определить э, э, мою э, фамилию, имя, отчество, как меня зовут, сколько мне лет. Ваше право на это дано. Три часа, пожалуйста, на данный момент, если вас еще-то интересует по поводу моей картотеки. Оформляйте протокол задержания. Будем общаться закон. на законном уровне. А на я буду. Сейчас нет. Когда будет мой адвокат, да. будет законное решение. Вы, вы, вы вас я. Вы, вы смотрите. Свои вы не объекты, выполнили. Во-первых, я не знаю, каким образом. Вы предъявляете ко мне законные требования. Я не знаю, почему. Потому что все, что на данный момент вы представились, но не показали удостоверение. Вы просили, я показываю. Нет, вы должны. Это ваш долг. Я плохо вижу. Я могу ознакомиться в удобный мне способ. У меня плохое зрение. Не, не Смотрите, нельзя. на данный Я момент удобный для меня способ. Все, У давай, меня да не точку. Выбежьте, Смотрите, что -то до выбежьте, свидания. Вы зубы Ну так не спилкуются, да что так? Спилкуйся? Спилкуйся. Вот так вот, ребята, блокпост на Белой Церкви. Незаконная остановка И мы отвечаем на эти незаконные остановки законным способом. Все, спасибо, ребята. До новых встреч. Пока-пока.